Еще раз здравствуйте. Я хотел бы перейти от слов к делу. Как я говорил, наша борьба за наш геймплан только начинается, и начинается она буквально завтра. Потому что в пятницу была создана согласительная комиссия, которая будет рассматривать все пожелания, все требования лиситов к нынешнему проекту генерального плана. В этой согласительной комиссии состоит 16 представителей от общественности, которые были, были избраны 4 часа на общественных слушаниях. Насколько нам известно, решение принимать, которое удовлетворяет все требования, которые были, будет очень тяжело. Потому что есть очень мощное давление с той стороны, которое будут проталкиваться всеми возможными законными и незаконными средствами. Для того, чтобы этого противостоять, нужно давление с нашей стороны. Поэтому я хочу сообщить, что вопросы, касающиеся изменений в нынешний генплан, разбиты по блокам. Завтра в 2 часа дня в управлении архитектуры будет рассматриваться вопрос, касающийся парков, скверов и зеленых зон. Если кому-то из журналистов или из реситов эти проблемы близки, если здесь есть те, которые подавали свои замечания в официальном порядке, они могут присутствовать на этом открытом заседании комиссии. И я хочу сказать, что я, как член комиссии, был бы рад, если бы они присутствовали, нам проще будет оставить позицию, проще будет вести дискуссию. В пятницу в 2 часа дня там же в управлении архитектуры будет обсуждаться вопрос транспортного комплекса, в том числе, храни... э, в том числе извините, электротранспорт, велосипедное движение и ситуация с аэропортом. Если кому-то близки и интересны эти вопросы, то приходите в пятницу, в 2 часа дня будем обсуждать. По всей видимости, в субботу будет обсуждаться вопрос, касающийся застройки центра города и сохранения исторических ареалов. Опять же, тот блок вопросов будем формировать, когда и во сколько они будут. Следующие вопросы. Это проблемы хранения транспорта, которые будут обсуждаться, по всей видимости, в следующий понедельник. И последний серьезный вопрос. Инженерная защита города, гидротехнические сооружения и коммуникации. Все этим, этим вопросам посвящен один день, день. Каждому. Повторяю еще раз. Заседания открыты. Представители прессы, которые хотят отвечать этот вопрос, будем рады вас там видеть. Те, кто подавали свои замечания, вы имеете полное право требовать, чтобы рассматривались в вашем присутствии этот вопрос. Это ваше полное право приходить и будем рассматривать. И те, кому есть что сказать, кто считает себя экспертом, комиссия будет приглашать экспертов. Если хотите, заявляйте себя как эксперта, мы вас заслушаем.